И снова ломаем стереотипы. Все привыкли, что посудомоечная машина находится под столешницей и открывается до самого пола, и чтобы разгрузить ее, хозяйке нужно наклоняться. Но мы можем расположить ее в одной колонне с микроволновой печью или духовкой и сделать на более удобном уровне для разгрузки. Фасад при открывании заходит вглубь шкафа, поэтому нужно оставить 10 см свободного пространства под посудомойкой. А ниже размещаем либо ящик, либо хранение. Следующий рилс про самый крутой вакууматор. Подпишись и не пропусти.